Вітання всім, хто з нами на одній хвилі сьогодні тема нашої розмови тайм-менеджмент. Коли катастрофічно не вистачає часу на всі свої справи, людина знаходиться у стані постійного стресу та відчуває моральне напруження. А це шкідливо для здоров'я. Як посилити власну продуктивність? Нам сьогодні розповість коуч та фасилітатор Катерина Кармашнікова. Вітаю тебе! Спочатку хотілося б дізнатися про таке. Кажуть, чтобы все встигати і взагалі бути щасливим, треба проживати свій кожен день, як в останній. Твоя думка с цього приводу? Я считаю, что на самом деле, как проживать каждый день, как последний, знает наверняка не каждый. И, естественно, нужно стараться и стремиться к тому, чтобы проживать свой день так, как тебе бы хотелось. То есть самое главное, я считаю, что нужно найти то, что тебе нравится, нужно стремиться к тому, что доставляет тебе удовольствие, и проживать каждый день, наслаждаясь им, наслаждаясь тем, чем ты занимаешься, наслаждаясь людьми, которые вокруг тебя. И таким образом твоя продуктивность будет выше. Взагалі кажуть, що сучасна людина вона отримує дуже багато інформації а інформація теж забирає час. А як її фільтрувати, і наскільки це важливо? Действительно, на сегодняшний день достаточно много информации появляется как на телевидении, так и в соцсетях. То есть мы окружены таким своеобразным шаром информации, которая нам предоставляет различные стороны этой информации. И поэтому нам сложно разобраться, что является правдой для нас, что является истиной, как ее использовать. Я считаю, что действительно необходимо фильтровать ее в зависимости от того, как ты воспринимаешь мир, какие цели ты ставишь. То есть для начала нужно определиться то, действительно, чего ты хочешь, То, що тебе зажигає, і в залежності від цього використовувати інформацію в целях достиження своїх целей, в целях своєї реалізації. Раніше ми дивилися серіали тільки по телевізору, і з нетерпінням очікували на кожну серію. Зараз можна все подивитися в інтернеті, хоч цілий сезон. А як занадто не захопитися цим переглядом? Ежедневно мы, опять же, окружены вот этой вот информацией, достаточно интересной, насыщенной эмоциями. И сериалы — это, наверное, одна из больших таких составляющих в жизни современного, особенно молодого человека. И в данном случае, совершенно верно, я считаю, что нужно, важно не не увлечься этим моментом, этим процессом, стараться отдыхать, то есть распределять свое время так, чтобы было время и на реализацию своих целей, на работу, на общение с друзьями, а также на отдых. То есть выбрать себе определенное количество сериалов, которые и доставляют удовольствие, и, возможно, как-то продвигают вас в своей самореализации. Таким образом, вы можете проводить время с пользой, и вам это будет интересно, и будет о чем потом обсудить с друзьями или в дальнейшем использовать для себя. А какой сериал ты в последний? На самом деле я уже давно не смотрела сериалы. если это были сериалы, то это достаточно такие э, развлекательного характера. и я в принципе не смотрю сериалы. Э, это было больше в студенческие годы для того чтобы просто расслабиться. А какие щепожирачьи часуясную? Как мы все знаем, это в первую очередь соцсети, естественно. Это ВКонтакте, Фейсбук, Инстаграм. Ежедневно нас окружает множество социальных сетей, в которых мы видим друзей, мы видим фотографии, читаем статусы, узнаем что-то новое. И также соцсети занимают очень большой, наверное, промежуток времени в нашем дне. Для этого я считаю, что очень важно уделять определенное время просмотру соцсетей, то есть работе в соцсетях. это должно быть может быть какое-то время с утра, какое-то время вечером, то есть не поддаваться этому соблазну каждый раз, когда есть свободная минутка открыть свой смартфон и прочитать тот или иной пост или может быть поставить лайки, потому как действительно это занимает время и очень сильно уменьшает вашу продуктивность. А, Катя, Катя, ти така доволі молода разумная розумна дівчина. Звідки взагалі вз в тебе інформація, тайм-менеджмент? Де ти її шукала, знаходила або, можливо, вчилася десь? Я могу сказать, что, как и у всех людей, у каждого, у меня также существует проблема со временем, то есть есть определенные, и даже мои друзья об этом знают, о том, что у меня есть также определенные недостатки в том, как распределять свое время. Я начала увлекаться этим вопросом еще в студенческие годы, когда все мы знаем, информации очень много, необходимо очень много усваивать, сдавать экзамены и успевать при этом общаться с друзьями, уделять время семье. Мне стала эта тема очень интересно я изучала определенные э, э, фишки определенные такие советы которые можно использовать в дальнейшем в своей жизни э, и это стало одним из таким стилем можно сказать в моей жизни когда я э, читая или просматривая те или иные э, мастер-классы посещая тренинги а потом уже и организовывая тренинги и проводя их я смогла их использовать Можливо, людині варто дивитися, окрім серіалів, краще щось корисне, какие мабуть, тренинги? Да, естественно, все опять же зависит от цели. Если вы поставили для себя цель развиваться, у вас, и у вас горят глаза от этой цели, вам очень интересно, вы живете этой целью, то на самом деле у вас даже не останется времени на то, чтобы проводить это время, вот, можно сказать, отчасти бесцельно, смотря сериалы, которые, возможно, просто являются таким времяпрепровождением, потому что как э, сериалы э, зачастую это замена э, ежедневному просмотру телевизора, да, то, что, возможно, это нецелесообразно, и действительно это очень полезно. Сейчас огромное количество бесплатных ресурсов, которые можно использовать, и посмотреть их с пользой, и использовать их с пользой. До речі, а скільки часу на перегляд серіалів витрачаєте саме ви? Відповідайте на це питання в наших сторінках у соцмережі. А ми тим часом продовжимо. Катю, а ти можеш дати якісь більш практичні поради, як от розподіляти свій час? Подивився одну серію, там все більше не дивлюся або щось таке подібне. Перше, що я хотіла би сказати однозначно. Э... при просмотре телесериалов, при использовании любого вида информации, нам необходимо в первую очередь спросить себя, зачем. Вот с этого вопроса, я считаю, в принципе, должен начинаться любой день, а возможно даже период жизни человека, если он захотел что-то в своей жизни изменить и рационально использовать свое время. В первую очередь, что мы должны узнать, это спросить себя, зачем я это делаю и что на самом деле я хочу делать. В дальнейшем я считаю, что самым практичным и самым эффективным способом является планировать свой день, кроме того, как к тому, чтобы подойти, как планировать свой день, необходимо распланировать а, хотя бы свой год, а затем распланировать свой месяц, затем неделю, соответственно, потом день, а уже потом можно планировать а, каждый час. Это, естественно, достаточно глобальный системный подход, но в этом и состоит тайм-менеджмент, искусство владения временем и использования его а, как можно эффективнее. До речі, прикладом продуктивності є героїні нашої рубрики Прості історії Юлія Денисенко. Вона доволі молода, але вже успішна мама. Отже, дивимось. Планування свого життя це шлях до успіху, вважає молода та успішна мама Юлія Денисенко. За все життя вона встигла попрацювати секретарем, флористом, адміністратором і не тільки. Наразі дівчина працює сама на себе, встигає займатися дитиною, особистим ростом інших людей та будує романтичні відносини. Як все встигати? Юлія розповіла у своїй простій історії. Для того, щоб все успівати, необхідно сюди. заранее заложить информацию и не тратить потом время на дела, которые тебя не касаются. Если мне звонят, я говорю, я занята, перезвоню, потому что я знаю, что у меня через два часа перерыв. Я пришла к планированию, когда я перестала успевать соединять все сферы жизни. Если я занималась спортом, я не успевала к ребенку, на работу, там, ну, вот, началось перетягивание, и для меня очень важное слово «гармония». У меня расписано на 7 лет планы, расписано на год планы, расписано на месяц, на неделю, на день. Я хожу в спортзал, я хожу на йогу, у меня ребенок ходит на дзюдо, ходит на хип-хоп. Это надо все успевать. помимо занятий необходимо еще совмещать духовное развитие, медитации, молитвы, чтение, приготовить покушать, выбирать дома, еще зарабатывать финансово, плюс отношения, потому что развод это не значит не иметь отношений в будущем. Но бывает так, что не сходятся люди характерами. Это, кстати, смешно звучит, потому что раньше сходились, потом перестали сходиться. Сам развод был сложным, потому что у меня родители, когда разводились, я такое дала себе обещание на всю жизнь. И когда со мной произошло то, что с моими родителями, это была большая травма для меня. Было сложно, причем больше в моральном плане, не в материальном. Я за материальное вообще не переживала. Но морально мне было сложно, я не могла себе простить того, что я, я лишила отца сына, потому что развод был моей инициативой. С каждой работой я понимала, что мне чего-то не хватает, либо я уже что-то переросла. Но потом пришел момент, когда мне надоело вставать в 6 утра и приходить в 11 вечера. Я не видела сына, компенсировалась финансово, да, и зарабатывала, но я не видела ребенка. Есть очень много тем, о которых люди не знают, но они приносят деньги. Человек приходит с огромным потенциалом. И этот потенциал в течение жизни он не реализовывается. И когда я начала раскрывать в себе потихонечку-потихонечку распаковывать эти ресурсы, мне захотелось делиться этим с людьми. Сейчас есть такое благо, как интернет, как соцсети, как скайп. Очень много возможностей. Я общаюсь с людьми не только из нашего города, это и Египет, и Германия. А женщина с ребенком это кайф, это классно, потому что женщина счастливая, когда она мама. А для ребенка важно очень, чтобы мама была счастливая. Есть у нее мужчина или нет у нее мужчины. Мой ребенок в отношениях спокойно реагирует на противоположный пол, потому что для него важно, как я себя в этом чувствую. А если у меня глаза светятся, если я счастлива, он кайфует, он наслаждается, он прыгает. Я Юлия Денисенко, и это моя простая история. поверненням у студію, звісно, не всі такі, як наша героїня Юлія. Часто ми впадаємо у такий стан, коли хочеш почати щось робити, але не можеш. Як цей стан називається, та як його побороти? Это состояние называется прокрастинация, и всем оно очень знакомо, потому как мы прекрасно понимаем, что нас окружает ежедневно очень много задач, связанных с различными сферами нашей жизни, и, соответственно, мы должны в каждой из сфер жизни чувствовать себя комфортно. Для этого нужно очень много успевать. Поэтому прокрастинация – это такое состояние, когда мы постоянно откладываем. То есть у нас Постоянно мы занимаемся большим количеством дел и не успеваем что-то сделать. Особенно часто мы откладываем, когда перед нами стоит очень сложная задача, достаточно большая и важная для нас. Поэтому мы откладываем ее на потом, в надежде на то, что, возможно, она как-то разрешится сама собой, или же когда уже действительно наступит дедлайн и нам придется сделать эту задачу, мы вернемся к ней и будем ее выполнять. Что на самом деле негативно влияет на состояние человека на его э, восприятие мира на его ежедневное настроение э, но я бы хотела сказать что э, как правило люди расстанет прокрастинацию как своеобразную лень и э, обвиняют себя в том что они не способны Делать это, естественно, происходит процесс самоанализа. Человек еще больше, можно так сказать, загружается в этой проблеме, загружается этой проблемой. Но я бы сказала, что прокрастинация, на самом деле, есть в ней положительные черты, потому как люди, которые прокрастинируют, как правило, стремятся к наилучшему результату. То есть это такие своеобразные люди, перфекционисты. Для таких людей выполнить задачу просто так, это, скажем так, на 50 это мало. Они хотят достичь самых лучших результатов и естественно, поэтому прокрастинируют. И, возможно, иногда э, прокрастинация может также быть положительным, положительным моментом, потому как человек, когда он откладывает что-то важное, он занимается тем, что действительно для него, что ему действительно интересно. Поэтому, возможно, стоит пересмотреть такой перфекционистский, может быть, подход, взгляд на мир и действительно стараться меньше обращать внимание на такие серьезные проблемы. И есть действительно определенные методы, как можно эти проблемы разрешать. Катю, а какие же самые? Вот один из способов является, естественно, планирование. Да, это один из самых эффективных способов, но нужно уметь планировать дела, нужно знать, как это делать. И один из практичных вариантов – это в первую очередь распределять свои задачи. В данном случае нужно определиться, какие задачи являются важными и серьез... действительно для вас важными и ресурсозатратными, на которые нужно потратить достаточно большое количество времени и которые принесут вам огромный результат которые являются средней значимости и на них на задачи для которых потребуется меньше немного времени и задачи которые ежедневные которые на которые можно потратить возможно минут 20 или до часа это будет третий тип задач то есть распределить в первую очередь на такие три категории первая это важные и достаточно ресурсно затратные вторая это среднесрочные но не менее важные и третья это скорее те задачи которые можно сделать достаточно быстро при этом одной из uh, таких своеобразных фишек является то, что нужно uh, съесть лягушку на завтрак. Uh, именно этот способ uh, предполагает то, что самую главную, вы выбираете самую главную задачу в день и делаете ее первой. Uh, как бы вам ни хотелось, насколько бы она ни была сложной, вы должны это сделать, потому что после этого uh, вас наполняет такое непреодолимое чувство гордости и радости за то, что вы это смогли сделать. Катя, я еще хотела запитать, а с чего нужно начать планирование? Можливо, купить блокнот, стикеры такие кольоровые? Вы знаете, это каждый решает сам, потому как, да, для некоторых людей необходимо подготовиться, необходим блокнот, необходим а, коллаж желаний, на котором можно изобразить все, чего вы хотите достичь. А для каждого это что-то свое. Возможно, кому-то нужно купить блокнот, но самое главное – это взять листок и ручку и выписать все необходимые задачи, ваши цели, ваши желания, которые у вас в принципе существуют. Это самый практичный способ написать как минимум 100 задач и целей, которые у вас есть на данный момент. И делать это прямо сейчас. Большинство экспертов советуют сделать это уже. Это означает, что не нужно откладывать на завтра, нужно в течение как минимум 24 часов попробовать сделать что-то в направлении своей цели. А если ваша цель является планирование, первое, что вы должны сделать, это выписать как минимум 100 ваших задач. В дальнейшем вы можете их уже распределить по той структуре, которую я описала. До речі, про те, як важливо все записувати. Ми спеціально для цього сняли рубрику «Економ-клас». Тож дивіться та вчіться. У магазинів ми ходимо кожного дня, супермаркетів багато, а вибір товарів ще більший. Так можна довго блукати поміж стележів, поки знайдеш те, що тобі потрібно, і не помітити, як пройде час. Аби зекономити свій час та нерви, перед тим як піти до магазину, ретельно перевірте, які продукти у наявності, а яких не вистачає. Обміркуйте меню на тиждень. Потім напишіть список необхідних продуктів. Якщо ви чітко дотримуєтесь списку, то швидше завершите покупки, нічого не забудете, уникнете спокуси купити щось зайве та зекономите купу особистого часу. Мы знову у студії, і на останок, Каті хотілося почути твої останні на основі людини, яка хоче людині, яка хоче змінити своє життя. В первую очередь, человеку, которому хочет изменить свою жизнь, нужно понять, для чего он это хочет сделать. Да? То есть, в первую очередь, это определиться для себя, чего ты действительно хочешь достичь. Потому как только от того, какой у тебя настрой, какое твое внутреннее ощущение, ты сможешь в дальнейшем от этого получать дальнейший импульс и заряд для своих достижения своих целей. Я предлагаю просто помечтать: это для начала. После этого перейти к более практичным целям, как я уже сказала, выписать все задачи. Следующим этапом, должно быть распределение задач по той же структуре, которую я сказала, и в зависимости от этого ставить себе цели. Для начала я, плани... я советую сделать это на неделю. То есть на неделю вы распределяете свой каждый день, распределяете так, чтобы вам было удобно. Но не забывайте, что первым делом, что нужно сделать, это съесть лягушку, лягушку самую сложную и самую ресурсозатратную задачу. В дальнейшем, чтобы я... на что бы я еще обратила внимание, необходимо также уметь отдыхать, что очень многие целеустремленные люди возможно, забывают делать или даже не умеют. Поэтому обязательно старайтесь выделять, уделять время отдыху и своей семье, своим друзьям, тем людям, вашим близким, которые для вас важны. И не забывайте ежедневно делать отчет для себя, что было сделано, что необходимо сделать и какие, возможно, у вас были вопросы, проблемы, почему вы не достигли той или иной задачи. И напоследок я бы сказала, никогда не унывайте, никогда не переставайте думать о том, что у вас все получится, верьте в свои силы и находите именно то, к чему лежит ваша душа. Дякую, час нашого ефіру. Вже добігає кінця. Хочу вам сказати, що час це єдиний ресурс, який не можна використати двічі або повторно. Тож пам'ятайте про це. Дякую, Катю, тобі Спасибо. за цікаву розмову. А ви залишайтеся з нами на одній хвилі, тому що далі буде ще цікавіше. Вже у понеділок поговоримо про залежність від соціальних мереж. На все добре, бувайте здорові!